Всем привет! Сегодня я вам расскажу, как разобрать ноутбук Acer модель Aspire 4810T. Он немножко тут побитый. Ничего. Соединяю аккумулятор. Откручиваем лючок, вот этот большой, где у нас находятся все съемные компоненты, типа винчестера, памяти, Wi-Fi. Такие, видите, какие длинные винты. Тут поменьше. Даже я бы сказал бы значительно поменьше. Какие-то выломанные мелкие запчасти. Крышку убираем. Так, здесь жесткого диска нет, я его отдал заказчикам. Поэтому снимается очень легко, открутив винты. Снимаем память. Вот. Теперь снимем привод оптический. Так вот, привод снимается аккуратно. Его тоже отставляем в сторону. Теперь будем выкручивать винты по периметру. Они не такие длинные, как у крышки. Сейчас посмотрим здесь. Как. Нет, все одинаковые. Так, тут потерялся винт с прошлой, наверное, разборки. Так, проверяем. Вроде бы выкрутили все винты. Будем пробовать снимать клавиатуру. Вот есть крепежи, которые держат клавиатуру. Мы их поддеваем. Так, вот еще один. Чуть-чуть тугие они. Сейчас. Что не сильно хочет она сниматься.
Вы увидите, клавиатура у нас тут без клавиш. Видавшая виды. Так она немножко приклеилась. Здесь так вот открываем и отсоединяем шлейф. Здесь есть Wi-Fi адаптер. Отсоединяем антенны, выкручиваем его. Так, Wi-Fi адаптер открутили. Пробуем снять верхнюю крышку. Ага, нет, вот еще один винт под Wi-Fi адаптером. Будем пробовать снять верхнюю крышку. По-моему, уже ничто не держит. Так, надо вот этот шлейф отсоединить, чтобы он нам не мешал. Аккуратно так снимаем. Так, смотрим. Вот этот шлейф тоже надо будет отсоединять. Да? Надо это проще сделать. Так, очень аккуратно, очень тонкие проводки. Так, что нам тут еще мешает? Ага. Вот колонки еще. Надо тоньше взять отверточку. И так вот аккуратно с одной стороны, с другой стороны поддеваем. Вот, все. Разъемчик отсоединился. Убираем верхнюю крышку. Так. Отсоединяем вот этот разъем. Я предполагаю, лучше его отсоединить. Хотя он не сильно мешает. Вот этот разъем. Просто мы уже не будем тачпад снимать. Так. Что у нас тут дальше? Тут на скотчике платка держится. Мы это пока не будем снимать. Когда будем снимать плату, мы снимем вместе с ней. Откручиваем винт один. Тут разъем. Мы его отщелкиваем. Смотрим, мешает ли что-то здесь. Кроме шлейфа матрицы ничего не мешает. Отсоединяем шлейф матрицы. Отклеиваем ее. И вот видим под шлейфом матрицы еще один винт. Дальше нам надо отсоединить вентилятор. Аккуратно отсоединяем вентилятор. И вместе с лопатой вот так вот все вынимаем.
Давайте покажу, как эту плату еще снять. Вот просто она так вот вынимается. Такая плата тут. Питание, сеть, USB. Вот мы ее отставляем обратно. При желании вот можно снять тачпад. Давайте его тоже снимем на всякий случай. Вот снимаем. Тачпад, картридер. Тоже отставляем. В принципе, это можно убирать. Вернемся к нашей материнской плате. Можно отсоединить эти разъемчики и убрать эту платку. Я это делать не буду. Буду снимать радиатор. Аккуратно откручиваем винты. Вот снимается вентилятор с радиатором. Процессор, все остальное. Несъемные. Чистим. Чистим старую термопасту. Поменяем на новую. Так. Будем разбирать вентилятор. Здесь все просто. И вот винты. Такие винты. Так вот отгинается, снимается. Тут чистится все. Сейчас посмотрим, крыльчатка съемная или нет. Похоже, что нет. Снимается. Очистим просто крыльчатку. И все. Меняем термопасту. На этом разборка ноутбука закончена. Всем спасибо за внимание. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Всем пока.